А что для вас самое главное в человеке? Красота? Ум? Харизма? Все это меркнет, если нет самого важного – надежности. Когда рядом человек, который не предаст, не подведет и не променяет. Когда его слово – это стена, а поступки – основа доверия. Надежность не бросается в глаза, но именно она дает покой душе. С таким человеком не страшно идти вперед, даже если весь мир рушится вокруг. Ведь вы знаете, что он останется рядом. Самое главное в человеке – быть тем, на кого можно положиться. Потому что это дороже всего.